Ребят, всем привет! Пришла очередная посылка с Монголии. Заказывал ее до 4 сентября. Пришла 17 октября. Сейчас вам покажу, что здесь я заказал. Сейчас открою. Итак, посылку заказывал на подарок. Значит, вот, смотрите. Смарт-браслет. В такой коробочке. Цена ихняя 2100. Здесь звонки, получается, смс, камера, чат, давление, ходьба, короче, пульс, навигатор, короче, до хрена всяких функций. Сейчас посмотрим. Так, что у нас в комплекте? Вау. Такие же, как и на фото. Ладно, сейчас сначала перейдем, что у нас в комплекте имеется. Так, зарядное устройство, я так понял, это зарядка. Зарядка. Это у нас... Что это такое? Так, извиняюсь, опять звонят. Так, ладно. Вот это я не знаю, что такое. Это, думаю, может разбирать сам браслет. Я думаю... Ну, потом разберемся, что это такое. Так, дальше. Инструкция. Все у нас на китайском. Android 4.2. Ось 8. Короче, тут вот все на китайском. Как всегда. С другой стороны у нас получается тоже все на английском и китайском. Ладно, будем разбираться методом тыка. Так, ну и перейдем к самим часикам. Вот такие вот часики. Это часики женские. С таким вот красивым браслетом. Очень оригинально смотрится, красиво. Попробуем их включить. Они, наверное, разряжены полностью. Сейчас попробуем включить их. Смотрите, как они заряжаются. Вот поставил на зарядку. Получается, здесь втыкаются и зажимаются. Ничего сложного нету. Сейчас немножко подзаряжаться. Так, включились. Зарядка идет. Часы работают. Все классно. Вот сейчас вот так вот.
Направляешь, они включаются. Все работает. Товаром доволен. Анимация, экран цветной. Функции, часы. Очень много настроек. Надо к телефону еще подключать. Все, ребят, спасибо за просмотр. Вот такие вот часики. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Всем пока-пока.